З ініціативи вашого керівництва і з ініціативою обслуговуючої організації з нашою присутністю, сьогодні ми вам проведемо невеличкий такий інструктаж щодо дій при пожежі. Проведемо вам планову евакуацію, пробну, щоб ви всі знали. Я впевнений, що ви і так знаєте всю би, характеристику вашого об'єкту, де ви працюєте. Але ще раз відпрацювати ці дії, дамо вам кожного одмогу спробувати користуватися вогнегасником, покажуть, як працює ствол від пожежного крана. задля того, щоб ви вишній раз ще раз для себе десь може практично хтось для себе головитись, відпрацювати якісь алгоритмі дії на випадок якоїсь нештатної ситуації. душитель, если же беспрерывной подачи огнетушащего вещества не более 15 секунд. Вот у вас есть 15 секунд, чтобы потушить, если же при этом mm -hmm. после попытки потушения, опять-таки, если это не угрожает вашей жизни, вы должны попытаться эвакуироваться из этого помещения. Многим из вас, кто является руководителем или администрацией, вам необходимо решение рассказать о характеристиках объекта, о электроснабжении, о наличии отсутствия отсутствии пожарных гидрантов, пожарных подъемов. Здесь тут АФЕ в радиусе 20 метров, мы одним рукавом можем достать его и золотаризовать. Там мало ли что пролилось, что-то загорелось, но мы Открутил экран, вода пошла, залили водичкой, закрыл экран. Добровольца попрошу, чтобы нажал, кто хочет. Давайте. Да. Нажимайте. все? Администрация сообщает, что в помещении пожар. Все, Гарно подпалил. С низу. Давай, давай, давай. Снимайте. да. Слыши подход. А, <плодисменты> не не А теперь сверху. Направляй. Направляй на вот, ближе В дальнюю точку и веди до сверху. Это раскручивается потом правильно шла. При второй номер осуждает